Была обнаружена Лешка. То есть заметная примятая трава, где человек долгое время находился, ночь, то есть и наблюдал за блокпостом. Вот он сзади. Вот оно. Место, то есть идеальное место для э, находится один склад, второй склад, техника. Его не видно, он видит нас прекрасно Часовые заметили движение, и вызвали дежурного по части, вызвали командира батальона, то есть по этой дороге проехали, по этой ночью побоялись по траве идти, растяжки могли быть все. С утра мы с группой приехали и обнаружили здесь гранатомет был спрятан. То есть не просто лежал, а спрятан. Новенькая, да, новенькая, видно, что она только распечатана. То есть она не в пыли, ни в грязи. Вот ее распечатали и положили. Если бы она лежала там день-два, соответственно, было бы пыль, было бы какие-то старости. Это свежачок, вот она еще блестится. Ну, Принесення караульної служби. Було б почуто На якийсь посторонній шум. Дуже було тихо. Я как раз мало менялся, на друга ступаты, просто стал задумался, двинулся в сторону и так уносил обнаружился. И скорее всего они ушли через кладбище всего. Хлопцы все обыскали, то есть растяжки не было, то есть они уходили в спешке. Если бы уходили как бы по плану они поставили бы растяжку и на неизвлекаемость по большому счету раньше были женщины с колясочками бабушки сейчас э, молодые люди какие-то непонятные мужики руки перебинтованные то есть надо чтобы органы занимались этими людьми вычисляли это все потому что у них тоже ротация идет они мы точно знаем что 60% деревухи они были в ополчении то есть они сейчас возвращаются возвращаются есть схроны по посадкам, находим очень часто э, гранаты, э, мухи. Мы работу с местными ведем, то есть в школы ходим, и, э, мы хорошо занимаемся, помогаем в школе, и объясняем, и рассказываем, чтобы ничего не брали в руки, подозрительные предметы, все. Пускай нас вызывают. На один части был задержан гражданский, мы его передали в разведку с гранатой. Шел то есть, в клуб. Там где гражданский концерт был, и он и шел, мои хлопцы остановили, но у него в руке граната.